перемены, они связаны в первую очередь, я считаю, с тем, что слабовато как команда была подготовлена в начале. И хороший перевод диагональный. Так, перевели на Шевчука. Шевчук слева уже штрафный майданчик. На вес, удар! Мяч в воротах! 1-0! 1-0 Дентиньо! Дентиньо забывает с метра, буквально вотывший мяч. Порожник утворит и Шахтар изначается ну, уже ближе до перерыва. Где-то 30-я минута, 35-я даже. Может быть, ну давайте посмотрим, полюбуемся атакой. Широкая атака с переводом одного на, на план. Не успевают перестроиться. И посчитайте, сколько раз. Четыре человека с трубой. Ну, вы, зверите внимание, что все три игроки шахтаря в трубном майданчике были с гравцами. их футболисты. Но, но были, каждый опережал себе э, своего визави хотя бы на полметра, но... Понимаете, это очень важно было быть на пол корпуса в штрафной площадке впереди. Зараз атака Гірники. Ще один вихід станович. 2-0. 2-0. Луиса Адріано. Також забиває свій м'яч цьому поєдинку. З якої з третьої, напевно, спроби. Адріано все-таки вражає розстріля Богатінова. І наприкінці першого тайму Гірники свою перевагу. 2-0. В принципі, напевно, той сценарій, який був поєдинку з горства, то теж на прикидці першого тайму пропустили полтавці другий гол. І ось ситуація для Карпас стає значно важчою. Дивимося, як тут розверталася атака. Знову передача да, не, задержався защитник. Ну я би отметив, здесь просто ідеальну передачу. Лучше не придумаєш передачі, яка мягенькая на ход на мы... прийом. А я к Адриану разобрался. И Адриана, таки... ну такая передача, ее легко было принимать, и грудью на ход себе, и мяч так лег ему прямо под дну. Все делал быстро. Это действительно э, передача мастера была. И вот за еще один выход на побачение Мхитаряну. Удар, мяч у Сикси. Генрих Мхитаря. Розірвали зараз оборону да. Рівський Карпат, їм хитаяна. 12-й м'яч забиває в чемпіонаті. Як же ж без нього, так? Звісно, так. Не. Куди ж без нього, куди ж без його м'ячів? Одинакових по ісполненню передач. От давайте ще раз подивимося. Нічого абсолютно не нещувала біди, атака з глибини поля. Це ракир. которые разобрались с проблемами Карпат первые. Это Сырна и, и Ракицкий. Медленные центральные защитники, медленные. И, и играют шахтер нападения тоже в этом году играть немножко по-другому. Центральный нападающий, то ли это Селезнев, то ли это Девич, то ли это э, Адриан.